Привет, друзья! Сегодня представляю вам очередное крафтовое пиво в рамках рубрики «Прямо из Бельгии». И на этот раз это будет сорт Donker от уже известной вам бельгийской пивоварни Brouwerij de Schieve. О пивоварне я вам уже рассказывал в своей видеодегустации под номером 162, так что сразу приступим к дегустации самого пива. Сорт de Schieve Donker не позиционируется пивоварней определенным стилем, что, на мой взгляд, не очень правильно. Что ж, попробую определить его в ходе дегустации. Некоторые выводы можно сделать уже сейчас, глядя на этикетку. Donker на нидерландском обозначает темное. Звучит как-то очень посредственно. Из разряда, когда посетитель заведения спрашивает бармена: а у вас есть темное? Содержание алкоголя в нем 8%, а это значит, что в стиль Belgian Double пиво уже не попадает, так как там граничное содержание алкоголя 7,6%. Следующим потенциальным стилем может быть Belgian Dark Strong Ale, на нижнюю границу которого мы как раз влезаем. Тютелька в тютельку. Если бы еще пивовар указал начальную плотность сусла и содержание горечи, то с какой-то долей вероятности можно было бы делать предварительные выводы. Но нет, интрига сохраняется. Состав нам говорит о содержании ячменного и пшеничного солода, кукурузы, каких-то хмелей, и воды с дрожжами. Никаких уточнений ни на этикетке, ни на сайте пивоварни нет. Срок реализации его 3 года. Единственная информация, которая доступна потребителю, так это краткое описание его потенциальных вкусовых ощущений на сайте. И это буквально звучит так, цитирую: «Это пиво обладает сладким, теплым ароматом благодаря мягким, темным солодам, коричневому сахару, карамели и тонкой смеси специй, которые вызывают теплые чувства». Что ж, попробуем. Бутылка емкостью 0,33 темного стекла. На фронтальной этикетке оранжевого цвета знакомый нам косой лучник с традиционно стоящим рядом козлом. Название сорта, адрес пивоварни, состав, емкость бутылки и содержание алкоголя. Также штрих-код. Контр-этикетка отсутствует, крышка белого цвета с логотипом пивоварни. В прошлый раз у меня был оригинальный косой бокал, но я вам рассказывал о существовании двойной версии. Так вот, это не шутка. И вы можете сейчас в этом убедиться. Вуаля, он существует. Ну что, пробуем? Цвет у него бронзово-коричневый, туманный. Карбонизация не очень активная, пенная шапка практически отсутствует. Совершенно небольшая тоненькая каемочка по периметру бокала, состоящая из мелкого размера пузырей. В описании Belgian Dark Strong Ale пенная шапка должна быть высокой и оставлять после себя классические бельгийские кружева. Этого мы здесь не наблюдаем. Вот так вот это выглядит в бокале. Давайте пробовать. Аромат в основе карамельный, с тонами гвоздики и кориандра, а также нотами мускатного ореха и коричневого сахара. Во вкусе умеренная сладость карамельного солода, тона темных фруктов, чернослив, изюм, вишня. Некие намеки на банан, сильные пряные ноты кориандра, гвоздики и мускатного ореха. Да, пряности здесь не пожалели. Хмелевая горечь довольно акцентированная, тело среднеплотное, округлое. Алкоголь балансирует сладко-пряной основой, его присутствие прослеживается. Послевкусие довольно продолжительное, в нем еще больше проявляются пряности с доминирующим кориандром и мускатным орехом, гармонируя с рядом тянущейся мягкой хмелевой горечью.
Резюмирую. Ну, наверное, нужно сделать вывод о принадлежности к определенному стилю. Это, конечно, может быть Belgian Dark Strong Ale на нижней границе, но с недостаточным богатством солодовой сладости, чрезмерным содержанием пряностей и нетипичным для стиля пенообразованием. По вкусовым качествам, не привязываясь к какому-либо соответствию, очень даже приятное пиво в традиционном бельгийском стиле. Пусть будет просто темное. Просто донкер. Бармен, мне темное, повторите. Сорт представлен на дегустацию компанией Belt Beer Tour. Информация о проекте, а также контакты пивоварни в ссылке под видео. А на этом у меня все. Пейте правильное пиво, подписывайтесь на мой канал, присоединяйтесь к моей группе в ВК, ссылка внизу. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делайте перепосты. Будет интересно. Пока-пока, друзья.